Храп, синдром обструктивного апноэ сна и вообще сон. Друзья, всем здравствуйте! Сегодня поговорим на очень важную тему, которая касается каждого из нас, но, возможно, недооценивается. Вы знали, что качество сна напрямую влияет на наше здоровье и общее состояние организма? А такие проблемы, как храп или синдром обструктивного апноэ сна, оказывают серьезное влияние на наше здоровье. И если не лечить эти недуги, то они могут привести к серьезным последствиям для здоровья. Например, синдром обструктивного апноэ сна – это нарушение, при котором дыхание повторно прерывается во время сна. Это может вызывать дневную усталость, проблемы с сердцем, ухудшение памяти и другие осложнения. К счастью, благодаря современным технологиям можно эффективно справляться с этими проблемами даже дома. В этом видео я покажу и расскажу о специальном устройстве, которое помогает решать эти проблемы дома и, соответственно, улучшать качество сна. Но прежде чем я перейду к видеообзору данного устройства, давайте все-таки разберемся, что же такое храп и синдром обструктивного апноэ сна. Итак, храп возникает, когда поток воздуха встречает сопротивление при прохождении через нос и горло, что приводит к вибрации окружающих тканей. Причинами храпа могут быть как курение, заложенность носа, положение тела во время сна или избыточный вес. Теперь синдром обструктивного апноэ сна. Это более серьезное состояние, более серьезная проблема. Это состояние возникает, когда дыхательные пути частично или полностью блокируются и дыхание прекращается. В таких случаях мозг вынужден пробуждать человека, чтобы восстановить нормальное дыхание, хотя это может и не осознаваться самим человеком. Естественно, эти прерывания сна увеличивают риски усталости, сердечно-сосудистых заболеваний и других серьезных проблем. Друзья, а теперь поговорим о специальном устройстве БМЦ, которое как раз позволяет справляться с подобными проблемами. И в отличие от традиционного лечения, которое требует посещения медицинских центров, это устройство помогает получать необходимую помощь прямо дома. Ну что, друзья, давайте разбираться. Итак, это устройство для постоянного положительного давления в дыхательных путях. То есть оно подает постоянный поток воздуха через специальную маску, чтобы поддерживать дыхательные пути открытыми. Пожалуйста, читайте внимательно инструкцию, как правильно настраивать и надевать эту маску. А в целом устройство отлично подходит для домашнего использования. Оно простое и комфортное. В этом устройстве есть специальный увлажнитель, который предотвращает сухость в носу и горле. Для этого в специальный резервуар нужно налить чистой воды, чтобы получилось не выше вот этой отметочки. Также в устройстве есть комфортная маска, которая настраивается под форму лица. Ну и, соответственно, также нужно выставить параметры уже самого аппарата. То есть подача воздуха, давление и так далее. Это уже согласно рекомендации вашего врача. После завершения настройки включается устройство и можно ложиться спать. Оно будет автоматически подавать поток воздуха, предотвращая остановки дыхания. Кроме того, устройство оснащено функцией автоматической регулировки давления. Оно анализирует ваш ритм дыхания в реальном времени и регулирует поток воздуха для обеспечения максимального комфорта. Важно понимать, почему увлажнение и стабильный поток воздуха так важны. Дело в том, что сухой воздух, он может вызывать раздражение носа и горла, что, разумеется, приводит к дискомфорту. А увлажнение устройства, оно добавляет необходимую влажность этому воздуху, соответственно, делая его более комфортным. Также в устройстве можно регулировать, настраивать температуру воздуха для достижения, так сказать, еще большего комфорта и удобства.
Поэтому стабильный поток воздуха – это ключевой элемент. Он предотвращает блокировку дыхательных путей, обеспечивая постоянный приток кислорода в легкие и улучшая общее качество сна. Как следствие, это способствует глубокому расслаблению и, соответственно, избавлению от таких недугов, как храп или апноэ. В итоге, резюмируем. Сон влияет на нашу концентрацию, на иммунитет, на настроение и даже на здоровье сердца. Поэтому, решая такие проблемы, как храп и апноэ, с помощью здорового образа жизни, отказа от вредных привычек, с помощью правильного питания, постоянной физической активности и в том числе с помощью современных технологий, таких как данный аппарат, можно просыпаться с утра отдохнувшими, бодрыми и энергичными. Поэтому, друзья, если вы или ваши близкие сталкиваются с подобными проблемами, такими как храп или апноэ, то не откладывайте их решение. Значит, этот аппарат, он импортный. Я для подробного ознакомления оставлю ссылку в описании под этим видео. Но также его можно, в принципе, и заказать даже через Озон. Поэтому, друзья, всем желаю крепкого здоровья, благополучия. Если у вас остались вопросы, пожалуйста, напишите об этом в комментариях. Пробуйте.